Вітаю всіх на фабриці. Новини. Я Настасія Мій Гість сьогодні це Арті Грін, офіцер артилерійської розвідки, експерт. Вітаю вас, дякую, що знайшли час. Доброго дня назаєм. Отже, давайте почнемо з того, що завершились переговори. Але в будь-якому разі ми бачимо, що попри те, що дипломатія намагається все ж таки знайти шлях до миру сьогодні. Росія паралельно жартує це. Для них виявляється смішно, що вони можуть і захопити вісім областей. Так, коли питають російську делегацію, чи дійсно ви вимагали, щоб Україна вивела війська, можливо, людей я не знаю з тих областей, які вони закріпили в своїй території, але і тим часом сказали. Західних змі і українські військові говорять все ж таки, що Росія паралельно готує літній наступ, тому затягують час, і звісно, не вигідно їм, щоб і призив Путін, і не вигідно тим більше домовлятися про мир. На вашу думку, можливості військовій Російської Федерації, от на тлі того, що ми зараз затьмарені ось цими переговорами і бажаннями всіх встановити мир, що відбувається на полі на полі бою. Має Росія можливість зібрати війська для якогось дійсно масштабного наступу влітку. Ну, э, из того, что видно на поле боя, можно сказать, что у россиян все еще есть ресурсы, людские в первую очередь, для э, продолжения активных боевых действий по, по на значительных участках фронта. Э, имеют некоторые территориальные успехи, ну, в частности, вот, Константиновское направление, э, там, где Наша бригада ТРО провалилась, и противник вошел в эту полосу. Каскадно обрушилась оборона, и противник создал угрозу как Константиновке с юга, так и Покровскому Мироноградскому на району обороны с Севера вот, и пытается развивать успех. Ну, посмотрим, что там получится. В данном случае я связываю этот э, успех противника с, э, с конкретными людьми, которые не, не смогли организовать оборону на своем участке. Дело в том, что эта бригада два года там стоит, и я не помню, чтобы в их сторону были какие-то активные наступательные действия, кроме там каких-то локальных. Ну, вот за два года не помню. Ну и по моей информации там действительно бригада, ну командование бригады не контролировало ситуацию, не было взаимодействия организованного между батальонами, и, ну скажем так, когда противник нанес туда удар, она посыпалась. Ну и соответственно случился вот такой провал, значит одна сторона, противник наступает в сторону Константиновки с другой стороны пытаются зайти с севера на Мирноград. Ну, <смех> <смех> такое бывает. Э ничего, скажем так, радикального, то есть объективного я в этом не вижу. Вижу субъективные факторы, низкое качество командования конкретно бригады ТРО. Э к сожалению, вообще ТРО на слабое место, я имею в виду командование ТРО, и противник периодически этим пользуется. Ну, вот как бы такая история. В остальных местах все достаточно стабильно. <desconaltro> ээээ... Ну, относительно там. До сих пор продолжается наступление на юге, на южном участке Донецкого направления, потому что там, ну, никак мы не выйдем на какие-то рубежи, которые как бы сможем держать стабильно и постоянно. Все время идут какие-то, ну, не то что провалы, а ээээ, противник отгрызает по посадке, там, по Eh, полю, там иногда небольшие населенные пункты. И темп наступления противника, безусловно, там невысокий. Но, тем не менее, э -э периодически у него там случаются территориальные успехи. <к observe> но, опять же, повторюсь, я не вижу там большой угрозы, потому что там поля-поля, там нет реально удобной линии обороны, но она совершенно точно где-то там есть в глубине, и рано или поздно противник на нее выйдет и там и остановится. Но у противника есть силы для того, чтобы широким фронтом наступать. Тактика малых групп пехоты – это огромный расход личного состава. И они на него сознательно идут ради вот этих вот, на самом деле, ничего не значащих приобретений. То есть, на самом деле, так воевать в стратегическом плане э, порочно. То есть с таким расходом они как бы, ну, на всю Донецкую область им понадобится там больше миллиона солдат, или там несколько миллионов солдат, которых они потеряют. А я думаю, что таким ресурсом даже Россия не располагает. По крайней мере, сейчас у них идет относительно мотивированная э, личный состав, это наемники за деньги, вот, но как бы... Судя по всему, у них их тоже не от вольного. Но, видимо, на летний сезон они запаслись. И э, то, что они вывалили в качестве условия прекращения огня, э, ну и условия как бы остановки войны э, это, очевидно, неприемлемое ни для Украины, ни для ее союзников. Э, то есть никто из посредников, кто хотя бы чуть-чуть считает себя там непредвзятым, они полностью на стороне Путина, такие условия как бы называть приемлемыми не сможет. Поэтому совершенно точно делегация Путина на стамбульские переговоры поехала абсолютно сознательно, понимая, что ничего не будет. Но для того, чтобы Трампа сильно не злить, они заготовили вот этот большой обмен тысяча на тысячу. Ну и имитацию продолжения разговора. Диалог. К сожалению, с украинской стороны я тоже не видел там большого рвения. Это проявлялось в риторике в первую очередь нашего президента, которая была достаточно вызывающей. То есть, ну, ну риторика не, э, не лидера, который имеет желание найти компромисс. Поэтому как бы две стороны поехали в Стамбул, как по мне, продемонстрировать Трампу, что не, не, не они являются э, причиной э, срыва переговоров. Э, вот это вот единственная задача, которую они там выполняли. Ну и вот этот обмен пленными, как бы это очень важная часть, то есть в принципе все прекрасно понимают, что... Сказать, что она ничем не кончилась, при том, что тысяча наших побратимов вернется в Украину, ну, сказать нельзя, потому что это ну, важное достижение. Только ради этого стоило ехать куда угодно, хоть в Стамбул, хоть в Южную Африку. Ну, короче, тянут нервы Трампа, вот, проявляя очевидное нежелание заканчивать э, боевые действия здесь и сейчас. Дійсно, от очевидно, що зараз не надто це вигідно самому путіну. Але давайте ще от окремо на деяких напрямках зупинимось, тому що от з'явилося відео, як бійці підрозділу Фенікс бригади помства зупиняли просування ворога в районі Купінська, знищували вони пункт управління, публікували так само це відео. Але паралельно пише наприклад телеграм-канал офіцер і інші військові, що все ж таки росіяни продовжують форсувати оскіл скіл з мотоциклами, всім, що в них є, і дійсно. В районі дворічної відбуваються постійні штурми, натягують троси через річку, грузять на човен навіть кажуть мотоцикли, і таким чином намагаються перебратися на протилежний берег. Оці намагання ворога насправді наскільки вони можуть бути ефективними, і якщо дивитися на всю лінію фронту, чи можна якось е, зробити висновок? А що для ворога сьогодні може бути важливіше, тому що вони і Покровськ штурмують так, хочуть вийти на адмінкордон Дніпропетровської області, щоб Мати змогу что-то заявлять далі в своих телевизорах. Ну и бачимо, что Харьковщина під постоянным прицілом. Ну, конечно, Путину хотелось бы какие-то э, громкие географические названия. То есть Покровск, Часовьяр, Константиновка. Э, Но, ну, как говорится, на Безрыбье там и Торская сойдет, э, которая из рук в руки приходит. Это чуть южнее купинского направления. Ну, ничуть, но южнее, это уже Лиманская, через, через даже. Вот. На самом деле идут вязкие бои. Если говорить о дворечном, там плацдарм противника. Без техники, вон они мотоциклы пытаются тащить там на тросах, да? То есть противник там находится в крайне неудобном положении. Да, вот вспомните наши крынки, только этот плацдарм больше, на нем больше гораздо войск. Если в Крынках у нас там ну, батальон пехоты был, морской пехоты в основном, э, там не больше, то здесь находится, я не знаю, наверное, дивизия уже. И вся пешая, и вся снабжается вот таким образом тросами через речку. То есть э, условия, в которых они ведут боевые действия, крайне, крайне для них неудобные. Поэтому я могу сказать кощунственную вещь. Вот лично меня устраивает такое положение вещей, когда противник находится как бы в таком неудобном положении и, очевидно, не имеет никакой оперативной перспективы там, развития этого наступления и продолжает гибнуть на этом плацдарме. То есть этот плацдарм – это как капкан в какой-то степени для ну, целой дивизии, наверное. То есть там не один полк на этой территории, достаточно обширный плацдарм, там 7 километров в глубину и в ширину, на километр 15. Ну и вот они там героически гибнут. Ну пусть продолжают этим заниматься. Там. И пусть э, с левого берега им присылают пополнение. То есть с точки зрения э, войны на истощение, нам как бы вот эта история в районе дворичной даже выгодна, несмотря на то, что формально они вроде как там плацдарм какой-то развивают. Но они его там уже полгода точно развивают. Сколько их там передохло, не, не установлено. Но даже та статистика, которая есть у нас, потому что значительная часть поражения дронами, она задокументирована. Я думаю, что у нас такая пропорция потерь на этом направлении должна устраиваться. Ну, так само була цікава інформація напередодні, що українські захисники збили черговий російський вертоліт дроном? Про це повідомляли в підрозділі ССО Баліста К 52 алігатор. Він пробував влаштувати бойове патрулювання над українськими полями, але не врахував головного, що в небі вже чекала група тактичних ударних безпілотників. Ось ця історія. Чи вона є? Вона очевидно є унікальною, але чи буде ворог? Після таких історій, після ось такого збиття, все ж таки менше використовувати свої гвинтокрили. Чи може це якось зменшити кількість російської авіації в небі, чи ні? Ну, звісно, буде осторожній. К-52 це довгостоя машина бойова. Вона дуже ефективна. Ну, будь просто держати їх подалі або повише. но повыше это тоже опасно. То есть, ну, такая история. Тут, кстати, есть споры о том, сбили, не сбили, но как бы если наши утверждают, что сбили, значит, видимо, есть какое-то подтверждение других каналов. То есть я так понимаю, что это дистанционный подрыв направленного боеприпаса. Это как раз такие боеприпасы используются в качестве ПВО, но в основном для сбития орланов там и прочих суперкамов. Вот. Ну, попался вертолет в зоне, ну, шикарно. Они вот, судя по подрыву, попали как раз в хвостовое оперение туда-куда-то там, и, может быть, что-то повредили, там, топливо там. Ну, то есть, К-52 достаточно защищенный э, борт, но вот не с этой стороны. Э, то есть, вот в кормовую часть, э, почти сзади, это осколочная масса. То есть, вполне вероятно, что вертолет погиб, но если наши утверждают, то, скорее всего, есть какие-то подтверждения. Не только вот с этого видео. Ну, конечно, там чем э, больше э, авиации гибнет, тем дальше она набирает от нас дистанцию. К-52 ну, серьезная сила. Это штурмовой вертолет с серьезным вооружением. Они нам создавали там, ну, очень серьезные проблемы на Херсонском направлении, когда мы пытались наступать на Херсон. Вот это там прекрасно помню. Но у нас тогда не было таких средств поражения. Но у нас были наземные э, средства ПВО и тоже там сбивали их ну, классическими средствами, там стрелами. А, ну будут они летать все равно. То есть разовый такой случай. Там, я не помню, давно вертолеты у нас в воздухе не попадались. Нам гуровцы сбили над морем два вертолета. Ну и вот этот, то есть можно по пальцам пересчитать, там танки никто считать, считать не возьмет, потому что их э, десятками ежедневно ликвидируются. Ну а это добыча такая заметная. Ну летать они все равно будут, но э, осторожнее. Действительно, вот такой вот прецедент в память, що что действительно наши военные могут все и будут показывать, очевидно, схоже демонстрировать Щодо заяв Трампа, от е, я не знаю, чи сьогодні ще варто було би спростовувати, що мовляв Путін міг би діти до Києва. Але е, на жаль, Трамп зробив чергову заяву в інтерв'ю Fox News, Він каже про те, що якби танки Путіна не загрузли у Багнюці, то вони були би в Києві за 5 годин. Я не знаю, хто сказав це Трампу, чи це можливо через Віткова Путін там передавав, що все тому, що погода не сприяла, але тут точно не справа Багнюці, а дійсно в шаленому опорі українців е, Чителів Київської області я пам'ятаю особисто, як це все було, як масово здавали росіян. Росіяни точно були шоковані таким спротивом. Але Західні ЗМІ паралельно так само підхоплювали інформацію про те, що в контексті цього літнього наступу будуть знову пробувати максимально дійти росіяни навіть до околиць Києва. Київ для росіян це сьогодні що є? Як це можна пояснити? Ну, Київ де шантаж. Просто, что вот, вот мы еще там можем, можем повторить. Ну, что они могут повторить? Ну, я вот утверждаю, что если бы они дошли, там, не застряли в этой багнюсе, то, то они бы там все погибли. То есть то, что они не смогли войти в Киев, многим из них спасло жизнь. Потому что киевляне бы их разорвали, там, если бы действительно противник, ушел был в Киев. То есть у них тем комплектом войск, с которым они заходили, не было ни одного шанса что-то сделать с Киевом. То есть они так с переляку, что называется, могли бы добежать там и до Банковой, но там бы и остались. И как бы разгром был бы под Киевом, уже не под Киевом, а в Киеве был бы сильнее. А то, что они застряли, ну, действительно, они застревали там, где в грязи, где там местные, скажем так, не местные даже, а наши боевые подразделения, там, и в том числе и гуровцы, и ССОшники, и примкнувшие к ним ветераны российско-украинской войны, подручными средствами, включая охотничье оружие, да, ликвидировали там массу, создавали им проблемы с передвижением, тем более со снабжением и логистикой. именно поэтому россияне убрались. Но если бы им удалось заскочить в Киев, я больше чем уверен, что все, кто заскочили, там бы и погибли. Поэтому, ну, Трамп, может быть, частично и прав, что да, они могли бы попасть, так он не договаривает, что они бы, ну, точно бы там и остались. Ситуация в Украине была такая, что вот те несчастные 200 тысяч войск, которые россияне подготовили, и по большей части не обстреляны, ну, у них не было шансов иметь успех. Ну, то такое. Ну, Трамп сейчас занят риторикой. Как бы у него не получается поставленная там перед собой цель, прекратить огонь и как-то там прекратить эту войну. И у него идет вот такой вот словесный фон, уже сколько там, 120 уже дней там или что-то типа этого. Вот. Он каждый день что-то новое говорит, потому что он от прессы не скрывается, он все время с ними там что-то говорит, и у него такой словесный поток. Поэтому я бы сильно не прислушивался к тому, что он делает. Но ну, из того, что он наговорил, можно сказать, что он еще не бросил затею как бы уговорить Путина на прекращение огня, он заявил, что вот опять очередная следующая решающая неделя. Вот, но когда бросит, я так понимаю, что это будет уже пакет санкций серьезный. Пока пока не бросил, пока испытывает иллюзии, пока там заявляешь, что ему надо поговорить с Путиным, вот, возможно Путину на самом деле я считаю, что Путин не хочет продолжать войну, но он хочет выторговать что-то важное для себя какой-нибудь там саммит там, всемирный, там, двух великих ядерных держав, там, типа э, Горбачев-Рейган в То есть, ну, что-то такое, свое величие как бы подтянуть. То есть, ему это гораздо важнее, чем э, какие-то посадки или там несколько там э, сел там из десяти домов. Еще захватить и заплатить за них там десятками тысяч своих солдат. Я думаю, что он торгуется. То есть вот идет торговля, он демонстрирует, что готов воевать там, как Мединский сказал, 21 год там Россия со Швецией воевала. Вот, типа, нам ничего не угрожает, в Москве парада не будет, э -э, ну, украинского. Э -э, поэтому мы можем там в вялотекущем режиме воевать все сколько хотим. То есть, ну, аргументация такая, типа, ну, нам-то что там, воюем, Россия всю жизнь воюет там по окраинам. Вот. Но если вы хотите, чтобы мы закончили, вот нам нужно что-то более существенное, чем там им Трамп может пообещать. То есть, для меня идет очевидная торговля. И торговля с Трампом, не с Зеленским. Потому что Зеленским выставлены те условия, которые он, в принципе, не может принять. Даже если бы захотел. А его к утру уже не будет на Банковой, если он такое попишет. Поэтому Путин ведет торговлю с Трампом. Ну и посмотрим, чем она закончится. Мы даже можем не узнать никогда, о чем, в чем предмет торговли, потому что слишком узкий круг лиц знает, о чем они там на самом деле говорят. Дійсно, ну, а тим часом російські пропагандисти і військові вони все ж таки лізуть зі шкіри, щоб показати принаймні вищому військовому керівництву якісь певні успіхи. І що цікаво, в переддень переговорів пам'ятаємо переговори, які в Стамбулі мали бути російська пропаганда вигадала захоплення Торського на Донеччині, демонструючи кадри з їхніми військовими. Пізніше вже довелося спростовувати зокрема командир 63-ї бригади ЗСУ, Казав, що ну так дійсно може кілька росіян десь там зайти в місто, помахати прапорами, але все ж таки вже українські військові передали привіт з Торського усім а тим, хто бреше власне про його захоплення. Ну і вже як повідомляє повідомляє саме Юрчук, що впродовж року в своїх доповідях у донесеннях старшому військовому керівництву все ж таки Росія дуже часто доповідає, що саме Торське перебуває під їхнім контролем. Ось це бажання дійсно видати бажане за дійсно, не бо часто ми знаємо наперед забігають росіяни і заявляють про захоплення того чи іншого населеного пункту. Що це означає? В них все ж таки вимоги так на місцях є високі. Їм важливо там, наприклад, все ж таки вищому керівництву донести про якісь успіхи. Ну а інакше, ну можливо, якесь буде покарання, тому що дуже багато до речі, навіть так званих російських воєнкорів, задаються питанням: що ж там росіяни по а то й більше топчуться вчуться на одному місці, і чому їм так важко захоплювати ті чи інші населені пункти. Ну, очевидно, Торская это находится просто в килзоне, то есть там э, трудно выжить. Там, я подозреваю, наших боевых порядков тоже нет, потому что нет смысла держать пехоту э, там, где она находится слишком под большой угрозой. Ну и в связи с этим, туда может забежать там, э, российская пехота, вот, и погибнуть там, если вовремя не убежит, э, туда могут зайти и наши, но там, насколько я вижу, там лес э, вот с юга. Я хорошо знаю это место это в 2022 году, э, так сказать, участвовал в мероприятиях по защите Украины э, и летал над этими местами. Ну, торское реально, там оно примыкает к лесу. Лес контролируем мы. То есть держать пехоту в лесу ну, правильнее, чем, чем на открытой местности, в поселке, от которого там ничего не осталось, живого. То есть любая перебежка будет замечена с любого дрона. Вот. А сейчас такие боевые действия, что важнее всего, чтобы тебя не увидели. То есть хочешь выжить, постарайся так, чтобы тебя никто не увидел. Но в лесу это проще делать. Поэтому, скорее всего, наши основные силы находятся там не в населенном пункте, но контролируют в связи с тем, что вот он рядом на ладони, туда долетает все, включая снайперские пули. Это просто килл-зона. Ну, россиянам очень важно было там показать, там, э, чего-то, там, орден кто-то хотел получить. Ну, он там послал туда смертников, они там погибли. Вот. Но, ну, видите, нам тоже важно было показать, что это все пурга, и наш командир тоже послал туда. Ну, чисто объективно, до наших позиций от Торского ближе, поэтому, как бы, нашим туда заходить безопасней. Но, как бы, выйти надо сразу тоже. Нечего там сидеть. Вот. И таких населенных пунктов у нас немало там, э, по линии фронта, которые на самом деле никого нет. То есть красить их в один или в другой цвет смысла нет. Единственное, что можно сказать, что чей огневой контроль там жестче, там наш или противника над этим селом. То есть вот сейчас зеленка уже достаточно буйная, и там, где подразделения держали оборону в населенных пунктах, но зачастую они выходят из этих населенных пунктов, потому что там ну, сложнее э -э, прятаться, делать смены, э -э, снабжение, эвакуацию. Поэтому вот э -э, до того, как опадет листва, э -э, вот таких населенных пунктов, когда могут забежать наши, там забежать противник, там по очереди, будет немало. Там, вот такое э -э, село, с громким названием «Безымянная», допустим, на Херсонском направлении в 2022 году осенью, там, на моих глазах переходила из рук в руки вот таким же примерно способом, ну, раз, наверное, ну, больше десяти. Э -э -э ну, поэтому там вот эти флаги в это нормальное явление. Но населенные пункты сейчас довольно опасны в связи с развитием средств поражения и разведки, населенный пункт оказывается слишком открыт. И перебежка солдата из одного здания в другое, она видна издалека. Вот. Поэтому зеленые насаждения сейчас более эффективны с точки зрения маскировки. Ще одна тема, яку я не можу оминути. От буквально зранку, 17 травня, стало відомо про удар по сумщині. ДСНС публікують кадри, як деблоковують тіла. Це був удар цілоспрямовано по автобусу з Білепілля. А дев'ять людей загинуло. Ще сім постраждали. І тут ми розуміємо, що по типу, цій дорозі, який їхав цей автобус, це точно не випадковість. Це російський дрон ціленаправлено бив. В людях, розуміючи, що там ну точно не їдуть якісь військові автобуси цивільний. Як сьогодні можна характеризувати такі дії? І скільки ще можливо таких треба відео, не дай Боже, щоб все ж таки сьогодні? На заході розуміли, що це все ж, ж таки не війна, так просто за території, а ну, це фактично винищення української нації, тому що е, вбивати українців в автобусі, які просто їдуть і не несуть ніякої загрози там особисто для Путіна і Росії. Ну, це не те, що верх цинізму, це тероризм чисти. Ну, Це елемент воєнної етики. Тобто, вот. супутствуючі побічні поті. Среди мир, мирного населения никогда не, не были проблемы для россиян. Самый яркий пример это их Штурм Мариуполь, там, где они сносили кварталы, там, в которых жили люди, потому что никто не успел эвакуироваться еще. И до сих пор, как бы цифры прогнозов, сколько погибло жителей, жителей именно Мариуполя в Мариуполе, ну, отличаются в десятки раз. Там, от сотен тысяч до десятков тысяч. Ну, десятки раз. И как бы с тех пор ничего не поменялось, этика у них не, не улучшилась. Поэтому ничего удивительного. Но надо сказать, что, в принципе, ну, наши военные ездят не только на военной технике. Ввиду того, что у нас дефицит военной техники то ездим на всем что, что было там у нас в начале войны я помню школьные автобусы возили тоже людей потому что а что было в распоряжении у местных властей школьные автобусы там, ну как бы и передавали их то есть я вот помню такие случаи их потом конечно покрасили там как при случае чтобы но именно по случаю да опять же транспорт который используется для логистики он как правило не зеленый Зеленый транспорт тот, который, ну, я имею в виду для глубинной логистики, да, а зеленый это тот, который непосредственно на поле боя там нуждается в маскировке, посадках там или еще где-то. Вот, то есть у нас довольно много техники, которая не имеет внешних признаков военной. Это, ну, и у нас, и у них. Тут как бы это обоюдная история. Но я совершенно точно знаю, что ну, многие дроноводы, по крайней мере мои, не будут наносить удар по объекту, который не имеет явных признаков того, что он военный. Либо он должен находиться в том месте, где как бы не могут быть, ну, грубо говоря, в посадку привез груз там, где находятся боевые порядки противника. Ну, это очевидно военный, потому что гражданским там просто нечего делать. А если это и гражданский, то он занимается снабжением войск. Вот. А так на дорогах общего пользования Нічого дивительного. У них така етика е Да. вона завжди була і вряд ли вона коли-небудь поміняється. Я дякую вам за важливу розмову, за час, який ви знайшли, звісно, ну і за аналіз усіх важливих подій. Будемо дякувати, звісно, і глядачам, і закликати поширювати це відео. Дякую за розмову і обов'язково до зустрічі. Дякую, за. Друзі, Арті Грінвелл з нами це офіцер артилерійської розвідки, військовий експерт Дякую кожному обов'язково, поширюйте це відео. Ставте вподобайки. Підписка на фабрику новин. Ну і звісно, бережіть себе, кожен.